смотри сюда, короче, я кремни говорю, я говорю, шкафчик. Ты понял, короче, 67 на метр 02. Погнали по полкам. Ты что, это завалить называется? Что ты понимал, полки 57 сантиметров. Смотри, вороточка, головка длинные, что мы все рассказывали. Для вага, смотрите, головка все идут. С битами, говорю для сервисников, ребят. Погнали дальше. Теперь вот следующая. Красота. Вот карданчик маленький, длинный, маленькие, длинные. Три щеточки по шагу. Производство сразу говорю, Тайвань. Клодс есть. Погнали дальше. Блять, короче, а -а -а. прям глаза разбегаются. Смотри, маленькие трещоточки пошли. Пошла вот эта вот, финди перца вот это. Чуть перевернул погнали дальше. Стоп. Биты. Крючочки отвертки. есть Следующий. Ключик до 36 размера. Тут у нас идут с трещотками, на дни, углови, малыши, с разрезами. Ключи есть. Дальше. Дарни головка с карданом и переходниками хром молибден. Сразу скажу. Не хром гонади, а хром молибден. Дальше. Вороточки такие все. Шестигранники. Смотрите. По кусачкам, по пологибцам, зажимом. По всем, по всем, по всем что-то садись. В одній шкаф Мамасит. Следующий шкаф, моделька, тут 40 елимберта. Погнали. Геометрические ключи. Трещотка, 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 вороточки, воротки, воротки, воротки. Опять же битый головки есть. Погнали дальше. Погнали. есть вот такие вот и чтобы понимали различные размеры и на все все подряд есть номера 16 15 есть есть 18 ну богатый шкаф погнали дальше хром молибден до 36 до 38 головка идут с карданом и с проставчиком все есть погнали дальше Рожковые накидные ключики, можете крещутку, но есть. Погнали следующее. Пешой при и обжимка в комплекте. Все, все, все кусачка для электрика. Дожимка есть. Погнали следующее. Полочки такие. Не, ну красота. Ну габарит, реально огромный шкаф. Вот так. Кому нужно один шкаф прикрыть все ваши Что за под шкафчик? Габаритный. не Что в него входит? Погнали дальше. Торксы всяко-разные. Ешки, звездочки. Есть маленькие зубики. Ты еще сколько не Погнали дальше. По головкам есть, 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 есть. Длинные короткие, все есть. С карданчиком все их положено. Погнали. Есть. Отвертка. Тут у нас ключ. классная мы привозим сюда. Итак, ребят, три модельки балансировочные Раз, два, два, там все положено. Быстро съемка, дотяжечка. Вот есть, есть. Сюда балансировка. Есть. Следующая шиномонтажка, но это богато по-богатому, знаешь. Шток вставила оно притянуло, тут все автоматически. Вот, работа без лопатки уже. Ну, диаметры, вы Куча рычаг бок. Вот. Это уже идет прошка, что вам вспомогательная для даже подача. Есть. Дальше. Вот такие вещи. Прохлаповые тоже идет. с вспомогательным валиком. Прижимы, где ручные, нос, нажал. Вот. Дальше откинули. Есть. До 28 радиус. Вот такие с вальцами обычными. Вот он. Трехновый тоже. Идет. Ну, это бы как правильно. Есть с чего выбрать, если вас цифры интересовали. Вот уж кто-то чем заинтересовался. Смотри, даже элементарные такие вещи. Я для мотоцикла это для хобби вообще. Такие подъемы. Это красота. И в здесь полное наличию. Включи. Братва, смотрим. Не шкафчик, я в бюджете. Я не буду показать, что у них есть. они тоже с наполнением. Ценник это от 380 евро. больше. Опять же. И пришли выше. Модельный ряд разный абсолютно. если по тысячу можно по 3. Под бюджетник. Отдельно можно приобрести ваши модели. Сразу Атариш, есть разница. Есть Тайвань, есть Китай, но это не. по ценникам я показал. они будут с гарантией два года. Вот этот тут тоже будет у нас. Следующее, следующее. Подожди, вот такие бомжи, что в чем они нравятся. У них порвало, как они типа, на Тоже 290 евро. Ну, слабое наполнение, я скажу. реально слабо. Но. И ценничка. Вот такой короче, для дома. Для дома пойдет. пусти сейчас пойдем. все, а дальше покажем. Вот этот шкаф мне не нравится. Это реально, если брать один для сервиса, он рабочая поверхность, есть. Погнали а дальше. <соспорядок> Положим и подключаем по колонкам. с трещотком, наполним. Смотрим дальше. Нажимаем достаточно. Вот такие такие вот, мы, наверное, следующих сегодня тоже доложим заказ. Вот такие вот модели посмотрите. Тоже красота. Погнали дальше. Есть различные бренды. Смотрите, есть топ-топ. Фирма Sony. Во-первых, самая дорогущая. Да и боже. Тут уже для Опять же, вот каждый. как бы есть на разный бюджет и разные наполнения. Дальше по шкафчикам ну и дальше. Вот такие кустишка. А ну с розеточку с выходом под английскую, под европейскую розетку. Есть. Дальше. Вот эти вот тоже. Так вы, ну как бы, ну, нормальные инструменты где буду работать. Давайте. Есть, есть. Ну красота. На самом деле. это уже более практичный пиво. Ну, пиво, ну, как я показал, так сейчас вкратце. Есть пустить шкафчики такие. когда пиво. совсем на баре не пиво. Но, смотрите, это сложнее. Вы не видите, полно, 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 ну, классно. Ты сейчас здесь видишь. Кому надо, можно будет вывести. Дальше. Нам кратко. Такие шкафы коммунара, типа рабочая зона. Ну, опять же, я не знаю, где такие практичные, практичные. Ну, есть. Что ли дальше? Компрессоразы, компрессоразы. Столик в разных цветах. Пока что леса, леса обычные. Вот такие подъемы, какие у нас есть. И пишли по стенкам, ребят. Это самое обычное, 2,80 на 6,20. Давай вот стелочка. стеночек. Ну, красота. Отсюда. И погнали по полке. Вот так. И заканчивается вот этим шкафом. Красота. Смотрите, второй комплект. Раз. Ребят, да, 4000 евро. 4200 состав. 200 с Столешница, наверное, 60 или 60 даже. С подсветками э, по производству Тайвана. Ну, вы почувствуете, когда уже по месту, чтобы понимала, 90 килограмм человек. Ну, Прыгал отсюда. 90 килограмм. Радостно. Я бы ну, классное качество. Ну, и топчик специально для Мишани, для, для дружбана сейчас с него. Мишанька, смотри, да, с нержавеечка. Кухня, плитка, грилек. Короче, все из пищевой не нержавейка, это для тех, кто хочет его открывать. Смотрите, все из пищевой нержавейки. Красота, красота, погнали. Полки, все как ну, положено, тут у нас печка, ну, столешки. Не, ну красота. А для производителя, сочка, проработка, ребят, кабеля, человек отделяет, смотрите. Ну, давай, если с ним мы отдельно где. Так, давайте по ребят. Короче, включается такая штучка. Отделяется медь и цвет металла. Три фазы. Регулируется все. Вот такая штука. Там есть дальше поддон под медь. А тут сучка получается такая гранула. То бишь, кто занимается авторизацией, ну, либо же, чтобы не принимаем медь. Ну, цвет металла, можно так сказать. Вот оно впереди упадает медь, смотрите. Оно ну, просто на эти сами, на болтики. Ну, отсюда войдем медь. Тут у нас шо. Отломал. Даже сказать. Бонжур месье. Смотрите, да? Он на чулочке, едет. Не знаю, для чего она едет. Надо. Зачем я целом показываю, но я вам показываю. Потому что самый быстрый стоит у Погнали дальше. Самовар. Не Ну, да? ну пишу дальше по битам, по торцам. Ну, на самом деле, такие не будет выбор стоить. именно показать вам. Так, это у нас... как ну это хромолебден. Хромолебден. Ну, те, то в теме, в теме. Я по-другому расскажу. Ну, вот, красота. Есть мелочевка. Что я хочу еще сказать за это самое? Да, ребят. Реально крути и мощно. Есть. Что-то у нас. Опа на 3 четвертых. И... Нет, ну она чувствуется. Слышишь, ну блядь, вообще моща. Братва. Кому интересно? Звоним пыше. Естественно, мы доставочку сделаем. И болгарочку. Есть все. Запрошаем. Первый досы, давай. Давай. Смотри, братан. По компрессорам. Без шума, что вы там любите. Не знаю, мне не нравится, но я говорю вам, вы там все шукали. Есть по литражу по разному, там 50 литров, цена 169 литров. Вот такие у нас цена сокка. Сокка. 120 литров. 12 литров. Такой пойдет гармидер. Вот такие поршня смотрите. Есть, есть, есть. Вот смотрите, даже по... Вот бы шум 6 киловатт, чтобы 6 киловатт по компрессорам. Плюс он будет такие, если он что-то Видите, дружи, смотри, не ну, трехфазные тебе надо именно компрессор, а вот такие. Ты их хотел с головой, тем более для шиномонтажки, для шиномонтажки, как она есть, автономная, мобильная после угол поставил, вот, как работает. Вот такие малыши есть, мы надо дальше. Вот такие. Ну, ребят, есть все, то любых размеров, а что дальше? 6 киловатт, фазник уже, цель Есть, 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 есть вот такие тоже на бочке. Вот такие. Это у нас даже сейчас не скажу, производитель, но у него уже охлаждение. Радиатор стоит. Да, это уже порядок стоит, 2004 тысяча четыре, может, больше. Ну, есть, есть. а что кому нужно, обращались, ребята, да. Столика, сливы для масла, обычные, Есть. Отсос не вышел. Через компрессор Есть все. Кому же надо, мужчин, звонить. Узнавать. Мы можем предоставить любые из этих товаров.